Здравствуйте! Тема нашей лекции – симптомы и синдромы на основании аускультации сердца. Аускультация сердца – это метод обследования, основанный на выслушивании звуков, возникающих во время сердечной деятельности. Аускультация сердца бывает прямая, непосредственная, и косвенная, то есть опосредованная. Впервые в клиническую медицину аускультацию ввел французский клиницист Рене Лаеннек. Первым устройством для аускультации был стетоскоп. Стетоскоп и сейчас используется в аускультации сердцебиения плода в акушерской практике. Первый бинауральный стетоскоп выглядел таким образом. А это первый фонендоскоп. Тут изображен современный стетофонендоскоп, известный всем вам. Звуки, образующиеся в результате вибраций анатомических структур сердца при его деятельности, называются тонами сердца. Для того, чтобы понять аускультацию и понять образование тонов сердца, нужно вспомнить строение сердца, а особенно расположение клапанов. Между левым желудочком и левым предсердием располагается двухстворчатый или митральный клапан. Между правым предсердием и правым желудочком располагается трехстворчатый клапан. Из левого желудочка берет начало аорта, которая имеет 3 полулунных клапана. Из правого желудочка начинается легочная артерия, которая тоже имеет 3 полулунных клапана. Рассмотрим проекцию клапанов сердца на грудную стенку. Проекция митрального клапана располагается слева от грудины в области прикрепления третьего ребра. Трехстворчатый клапан проецируется на середине расстояния между местом прикрепления к грудине хряща третьего ребра слева и хряща пятого ребра справа. Проекция легочного клапана во втором межреберье слева от грудины. Проекция клапана аорты посередине грудины на уровне хрящей третьих ребер. Каковы правила аускультации сердца? Методика аускультации заключается в следующем. Во-первых, мы должны знать точки аускультации и порядок выслушивания. Кроме того, мы должны придерживаться общих и специальных правил аускультации. Выслушивать тоны сердца, определять ритм сердца, уметь считать число сердечных сокращений в минуту, выслушивать шумы сердца, если они имеются, и оценивать звуковую деятельность сердца. Рассмотрим стандартные точки аускультации. Итак, имеется 5 основных точек аускультации. Точка аускультации – это место наилучшего выслушивания какого-либо клапана сердца. Первая точка располагается на верхушке сердца. Здесь мы выслушиваем работу митрального клапана. Вторая точка располагается во втором межреберье справа от грудины. Тут выслушивается аортальный клапан. Третья точка – это точка выслушивания клапана легочной артерии. Она располагается также во втором межреберье, но слева от грудины. Четвертая точка расположена на основании мечевидного отростка. Это точка выслушивания трехстворчатого клапана. Пятая точка, она называется точкой Боткина-Эрба. Это дополнительная точка для выслушивания клапанов аорты. Расположена эта точка в месте прикрепления 3-4 реберных хрящей к левому краю грудины. Кроме того, нужно отметить, что есть еще 5 дополнительных точек выслушивания. Шестая точка – это точка Наунина. Она располагается на верхнем крае третьего ребра слева от грудины. В этой точке хорошо выслушивается систолический шум при недостаточности митрального клапана в положении больного
лежа на спине. 7-я точка расположена на мечевидном отростке. Тут можно услышать работу трехстворчатого клапана. 8-я точка располагается в 4-5 межреберье по левой около грудинной линии, и здесь хорошо выслушиваются хордальные шумы, например, при пролапсе митрального клапана. 9-я точка располагается на дне еремной ямки. Тут мы можем выслушивать систолические шумы при сужении аорты, при аортитах и склерозах аорты. И, наконец, 10-я дополнительная точка располагается в 5-м межреберье по левой передней подмышечной линии. Здесь мы можем выслушать звуковую картину при митральном стенозе. Обратите внимание, здесь изображены точки выслушивания. Точка выслушивания митрального клапана, аортального клапана, клапана легочной артерии, трехстворчатого клапана и дополнительная точка Боткина-Эрба для выслушивания аорты. С чем связана такая последовательность выслушивания? 1-я точка – митральный клапан, 2-я точка – аортальный клапан, 3-я точка – легочная артерия, 4-я точка – трехстворчатый клапан и дополнительная точка выслушивания аорты. Оказалось, что такая последовательность связана с частотой поражения данных клапанов. Тут также представлены эти точки. Обратите внимание на положение стетофонендоскопа при аускультации. Последовательность выслушивания представлена и на этом слайде. Каковы же общие правила аускультации? Во-первых, грудная клетка должна быть обнажена. В помещении должно быть тепло и тихо. Сердце выслушивает в различных положениях тела пациента – сидя, стоя, лежа на спине, лежа на левом и правом боку. Аускультацию проводят при задержке дыхания на выдохе. Фонендоскоп должен плотно прилегать к телу. Далее анализируют тоны, шумы, ритм сердца по определенной схеме. Во время работы сердца образуется систолический первый и диастолический второй тон. Рассмотрим каждый из этих тонов. Характеристика первого тона заключается в том, что это систолический тон или звук, который возникает сразу после длительной паузы и совпадает с подъемом верхушечного толчка и пульсом на сонной артерии, то есть с началом систолы желудочков. Первый тон имеет 4 компонента, то есть 4 составляющие. Это клапанный компонент, это колебания закрытых створок митрального и трикуспидального клапанов. Сосудистый компонент – это колебания начальных отделов аорты и легочной артерии при выбросе через них крови. Мышечный компонент – это звук, образующийся во время систолы, то есть во время сокращения миокарда желудочков. И предсердный компонент, который выражается в изометрическом сокращении миофибрил предсердий, который готовится к своей систоле. Первый тон оценивается и хорошо выслушивается на верхушке. Второй тон – диастолический тон. Он выслушивается после короткой паузы, во время диастолы. Он не совпадает с верхушечным толчком и пульсом на сонной артерии. Возникает в начале диастолы при закрытии аортального и пульмонального клапанов. Оценивается на основании сердца. Это 2-я и 3-я точки выслушивания сердца. На этом слайде представлена таблица, которая отражает дифференциальные признаки, то есть отличительные признаки тонов сердца. Обратите внимание, первый тон хорошо выслушивается на верхушке сердца, второй тон на основании сердца. Отношение к фазе сердечного цикла, первый тон, возникает после долгой паузы, второй тон после короткой. По продолжительности
первый тон более продолжителен, чем второй. Если рассматривать отношение к каротидной пульсации и к верхушечному толчку, то первый тон совпадает с пульсацией сонной артерии верхушечного толчка, второй тон не совпадает. Дифференциация первого и второго тона сердца при тахикардии проводится по пульсу на сонной артерии. Обратите внимание, врач одновременно проводит и аускультацию сердца на верхушке, и пальпацию сонной артерии у пациента. Как я уже говорила, имеются и специальные правила аускультации. Специальные правила аускультации – это методические приемы, предназначенные для создания оптимальных условий выслушивания и детального анализа звуковой картины каждого из 4 клапанов сердца. Например, митральный клапан выслушивается в первой точке, это верхушка сердца, при задержке дыхания больного на выдохе в положении стоя, лежа на спине и на левом боку. Аортальный клапан выслушивается во второй и пятой точках при задержке дыхания на выдохе в положении стоя, лежа на спине, на правом боку, сидя с наклоном туловища вперед. Клапаны легочной артерии выслушиваются в третьей точке, стоя, при задержке дыхания на выдохе в положениях лежа на спине и на левом боку. Трикуспидальный клапан выслушивается в четвертой точке в положении больного стоя, лежа на спине, на правом боку при задержке дыхания на выдохе. Схема анализа звуков сердца следующая. Сначала выслушивание тонов. Дается общая характеристика тонов. Нормальная ли звучность тона, громкие ли они, ослаблены ли или вообще не выслушиваются. Затем дается характеристика тонов по отдельности. Первый тон – в норме, усиленный, ослабленный или раздвоенный. Второй тон – в норме, усиленный, ослабленный, раздвоенный или отсутствует. Дают раздельно также характеристику для аортального клапана и клапана легочной артерии. Кроме того, нужно оценить наличие акцента второго тона над аортой или над легочной артерией. Рассмотрим характеристику первого тона. В норме первый тон громче второго тона на верхушке и над мечевидным отростком. Усиление первого тона наблюдается при митральном стенозе, тиреотоксикозе. Хлопающий первый тон возникает вследствие недостаточного кровенаполнения левого желудочка. Ослабление первого тона обусловлено выпадением клапанного или ослаблением мышечного компонента. Ослабление первого тона наблюдается при таких пороках сердца, как митральная недостаточность, трикуспидальная недостаточность и недостаточность клапанов аорты, а также при кардиосклерозе за счет ослабления мышечного компонента. Отсутствие вместо первого тона, когда слышится систолический шум, наблюдается при недостаточности митрального клапана и при фибрилляции предсердий. Раздвоение первого тона наблюдается, когда не одновременно, а синхронно закрываются атриовентрикулярные клапаны, то есть митральный и трикуспидальный. Большое значение имеет фонокардиография. Фонокардиография – это метод записи звуковых явлений, возникающих во время работы сердца. Обратите внимание, на данном слайде представлена фонокардиограмма, где очень хорошо выявляется первый тон, он выше по амплитуде, обратите внимание, второй тон, он чуть ниже, и также образуются третий и четвертый тон, о которых мы будем говорить чуть позже. Обратите внимание, как на фонокардиограмме отражается усиление первого тона. Характеристика второго тона. В норме второй тон на основании сердца громче, чем первый.
Ослабление второго тона обусловлено уменьшением подвижности створок клапана при их неполном смыкании в диастолу. Бывает при таких пороках, как недостаточность аортального клапана и трикуспидальная недостаточность. Отсутствие второго тона – это когда вместо второго тона выслушивается шум. Это отсутствие обусловлено полной неподвижностью створок клапанов. Усиление второго тона может быть на аорте и на легочной артерии. Такое усиление мы называем акцентом второго тона. Итак, акцент второго тона на аорте обусловлен повышением артериального давления в большом круге кровообращения или склерозом стенки аорты. Акцент второго тона над легочной артерией выслушивается при гипертензии в малом круге кровообращения. Расщепление второго тона наблюдается при нарушении внутрижелудочковой проводимости или повышении давления в легочной артерии. На фонокардиограмме представлено усиление второго тона. Обратите внимание, амплитуда второго тона даже выше, чем первого, когда в норме амплитуда второго тона значительно ниже. Общая характеристика тонов сердца. Тоны сердца могут быть нормальной громкости, усиливаться или ослабевать. Тоны нормальной громкости улавливаются без напряжения слуха врача при первом прикладывании стетоскопа к точке выслушивания. Усиление обоих тонов сердца наблюдается при похудении, у астеников, при лихорадке, высокой температуре, при тиреотоксикозе, при митральном стенозе и при физической нагрузке. Когда же наблюдается ослабление обоих тонов сердца? При этом для выслушивания тонов сердца необходима концентрация внимания и слуховое напряжение. Ослабление наблюдается при ожирении 3-4 степени, у спортсменов, если чрезмерно развита мускулатура грудной клетки, при эксудативном перикардите, при миокардите и других заболеваниях миокарда, при аортальных пороках сердца, эмфиземе легких и при сосудистой недостаточности. Обратите внимание на схему ослабления и усиления обоих тонов сердца на фонокардиограмме. На верхнем рисунке изображено ослабление тонов. Обратите внимание, какие они низкоамплитудные, первый и второй тон. А на нижней картинке изображено усиление обоих тонов. Амплитуда здесь, как вы видите, значительно выше. Рассмотрим расщепление или раздвоение тонов. Раздвоение и расщепление тонов определяется как два коротких самостоятельных звука вместо одного. Разница между расщеплением и раздвоением тона чисто количественная. Временной интервал между расщепленными компонентами намного короче. Причиной расщепления и раздвоения тонов сердца является неодновременное, то есть асинхронное закрытие двух и трехстворчатого клапанов, если речь идет о первом тоне, и полулунных клапанов аорты и легочной артерии при расщеплении или раздвоении второго тона. Вот на фонокардиограмме представлено расщепление тонов сердца, в данном случае первого тона, обратите внимание, второй не расщеплен, первый расщеплен. А на этой картинке расщеплен второй тон, первый тон целый. Кроме того, мы даем характеристику дополнительных тонов третьего и четвертого тона, если они выслушиваются. Затем идет характеристика ритма тонов сердца, двухчленный, нормальный или трехчленный ритм перепела, ритм галопа и так далее. Дается характеристика ритму сердца, правильный, экстрасистолия, фибрилляция предсердий, брадикардия, различные блокады или тахикардии. Кроме того, дается характеристика внутрисердечным шумам, систолический или диастолический этот шум, дается характеристика каждого шума по громкости, тембру, характеру, локализации, проведению, функциональный этот шум или органический.
Кроме того, выясняется наличие внесердечных шумов, таких как шум трения перикарда, кардиопульмональные или плевроперикардиальные шумы, а также сосудистые шумы. Как я уже говорила, на фонокардиограмме мы видим третий и четвертый тон. Третий и четвертый тон в норме у здорового человека не выслушиваем, но фонокардиограмма нам доказывает их наличие. Обратите внимание, высокоамплитудный первый тон, второй тон, затем идет низкоамплитудный третий тон и позже четвертый тон. Третий тон. Третий тон возникает в протодиастолу в период быстрого или активного наполнения желудочков кровью от удара большого объема крови, поступающих в желудочки в его стенки. Этот тон тихий, часто непостоянный, выслушивается через 0,12 секунд после второго тона. Третий тон можно выслушать у детей, подростков, спортсменов и при патологии, при митральной и аортальной недостаточности. Четвертый тон, тоже низкоамплитудный тон, возникает перед систолическим первым тоном, при сокращении предсердий в фазу активного наполнения желудочков кровью. Он обусловлен вибрацией миокарда желудочков вследствие потери им тонуса. Этот тон глухой, представляет собой короткий звук, выслушивается перед систолическим первым тоном и иногда может напоминать раздвоение первого тона. Четвертый тон наблюдается при заболеваниях миокарда и при сердечной недостаточности. Во время патологии у сердца появляются так называемые патологические мелодии. К ним относятся ритм перепела, ритм галопа, маятникообразный ритм или эмбриокардия. Рассмотрим ритм перепела. Но перед тем, как рассмотреть ритм перепела, мы должны с вами понять, что такое тон открытия митрального клапана. Тон открытия митрального клапана – это патологический тон, в норме он не выслушивается. Возникает этот тон вследствие напряжения и прогибания склерозированного митрального клапана, створки которого воронкообразно срослись в момент открытия клапана. Это громкий, короткий звук, который прослушивается в протодиастолу через некоторое время после второго тона. Итак, ритм перепела – это трехчленный ритм, состоящий из трех частей. Первая часть – это усиленный хлопающий первый тон. Вторая часть – это тон открытия митрального клапана, о котором мы только что говорили. И третья часть – это второй тон. Ритм перепела очень часто наблюдается при таком пороке сердца, как митральный стеноз. Ритм галопа. Ритм галопа возникает от гидродинамического удара крови о стенки желудочков в момент их быстрого наполнения в протодиастолу. Тогда мы говорим, что это протодиастолический галоп. В пресистолу это пресистолический галоп или внутри диастолы мезодиастолический галоп. Механизм возникновения заключается в сокращении предсердий при нарушенном тонусе миокарда. Ритм галопа образован первым, вторым и третьим или первым, вторым и четвертым тонами сердца. Это тихий, глухой, короткий звук, который выслушивается в любую фазу диастолы при числе сердечных сокращений более 100 в минуту и сочетается с ослабленным первым тоном. Ритм галопа всегда указывает на тяжелое поражение миокарда, и кардиологи называют ритм галопа похоронным маршем для сердца. Рассмотрим шумы сердца. Шумы сердца бывают внутрисердечные и внесердечные. Внутрисердечные шумы бывают органические и функциональные.
Органические шумы, в свою очередь, делятся на систолические и диастолические. Кроме того, различают шумы изгнания и регургитации. Шумы также классифицируются по характеру, интенсивности и своей продолжительности. Рассмотрим систолический шум. Систолический шум возникает во время систолы. Он может быть как органическим, так и функциональным. Органический шум всегда возникает во время изменения структуры сердца. Это повреждение клапанов, хорд, папиллярных мышц, пороки сердца, митральная или трикуспидальная недостаточность, сужение отверстий, аортальный стеноз или стеноз устья легочной артерии, при перфорации клапанных створок, при дилатации полостей желудочков с возникновением относительных митральной недостаточности или трехстворчатой недостаточности. Функциональный шум связан с реологическими свойствами крови, то есть с ее вязкостью и скоростью кровотока. Систолический функциональный шум может быть при ускорении кровотока, а также при расширении аорты и легочной артерии. На данном слайде опять же представлена фонокардиография, и вы видите систолический шум, который отмечен стрелкой. Это такие колебания, которые связаны с первым тоном. Диастолический шум. Диастолический шум возникает во время диастолы. Он тоже может быть органическим и функциональным. Органический диастолический шум появляется во время повреждения клапанов, например, при аортальной недостаточности или при недостаточности клапанов легочной артерии, а также при сужении клапанных отверстий, например, при митральном стенозе и при стенозе правого атриовентрикулярного отверстия. Функциональный диастолический шум может быть связан с расширением восходящей аорты и легочного ствола, с возникновением относительных недостаточностей клапанов аорты и легочного ствола. Шумы сердца по интенсивности бывают нарастающие, ромбовидные и затихающие. Конечно, о форме шума мы можем судить только по фонокардиографии, либо по другим специальным методам исследования. Тут изображен убывающий шум. Это ромбовидный шум. Это нарастающий шум. Тут еще одна разновидность убывающего длительного шума. Поговорим о экстракардиальных, то есть внесердечных шумах. К ним относятся шум трения перикарда, плевроперикардиальный шум, кардиопульмональный шум и сосудистый шум. При аускультации необходимо определить отношение шума к фазам сердечного цикла. Систолический – это шум или диастолический. Нужно определить свойства шума, его характер, интенсивность и продолжительность, локализацию, то есть место наилучшего выслушивания, чтобы узнать, какой именно клапан сердца поражен, а также проведение или иррадиацию шума. Рассмотрим дифференциальную диагностику функциональных шумов от органических. В большинстве своих случаев функциональные шумы систолические. Функциональные шумы могут варьироваться, увеличиваться или уменьшаться, или даже исчезать в различных положениях тела больного после физической нагрузки и в разных фазах дыхательного цикла. Чаще функциональные шумы выслушиваются над клапаном легочной артерии или на верхушке, например, при анемии. Функциональные шумы короткие, имеют мягкий, дующий характер. Выслушиваются эти шумы на ограниченном участке, не иррадиируют, то есть не проводятся, и тогда о них говорят: где рождаются, там и умирают. Не сопровождаются функциональные шумы другими признаками поражения клапанов сердца, такими как расширение его камер, изменение тонов и так далее. Рассмотрим шум трения перикарда. Это экстракардиальный шум, который возникает при сухом перикардите, когда листки перикарда становятся сухими и шершавыми.
Шум трения перикарда слышен над всей областью сердца. Усиливается этот шум при нажатии фонендоскопом и при наклоне пациента вперед. Возникает шум синхронно с сокращениями сердца, слышен и в систолу, и в диастолу. Кроме того, он может меняться, исчезать и снова возникать. У шума трения перикарда есть еще одно свойство – он выслушивается как бы ближе к уху врача. Плевроперикардиальный шум – это шум, который возникает при воспалении и плевры, и перикарда. Плевроперикардиальный шум выслушивается лучше по левому краю относительной тупости сердца. Он может сочетаться с шумом трения плевры, интенсивность его меняется в различные фазы дыхания и усиливается на вдохе. Таким образом, сегодня мы с вами поговорили об аускультации сердца. Мы узнали проекцию клапанов сердца на грудную клетку, узнали точки выслушивания, как основные, так и дополнительные, дали характеристику тонам сердца в норме и в патологии, получили понятие о шумах сердца и об их различии. Спасибо за внимание. Будьте здоровы!